Приехал Mitsubishi Lancer с жалобой на то, что троит двигатель. В общем, сейчас подключим диагностику, посмотрим, что там. Включаем диагностику, включаем зажигание. Смотрим, что у нас тут есть. Ошибка P0302. Цилиндр 2 Misfire Detected. Означает, что обнаружен пропуск зажигания во втором цилиндре. Все понятно. Катушка. Проверяем вторую катушку. Смотрим. Катушка позывает на корпус. Двигатель троит. Снимаем катушку, ничего не происходит. Все глушим. Катушка будет заменена на новую. Не оригинальная катушка европейского производителя стоит 3000, а оригинальная 8000. Будет заменена на неоригинальную. Также клиент попросил заменить свечи. Иридиевые свечи. Вот в таком состоянии. Итак, ошибки стерты, катушка заменена, свечи заменены. Проверяем, троит, не троит. Все отлично. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Будет еще много интересного. До скорых встреч.